Приветствую всех на моем канале. Предлагаю вашему вниманию небольшой расклад на тему «Стучит, гремит, меняется срочно в вашей жизни». Посмотрим, что это будет, что это так стучит, что это так гремит и что это так сильно меняется. Так, сейчас расскажу. Смена обстановки, работы, направления деятельности. В общем, наступают перемены. Вам необходимо принять решение, найти компромисс. У вас два варианта, и оба они непростые. Это касается семьи, дома, близких и родственных отношений. Посмотрим, что это еще будет. У вас безответная любовь, сложные отношения, недоверие, и вы никак не можете принять решение. Потеря сил и предательство, вынужденный покой, отстранение, застой и стагнация. Что меняется в вашей жизни? Все, что я перечислила, это уйдет, болезненные перемены. Но, к счастью, они и к лучшему. И это будет по башне, девочки и мальчики. Посмотрим, что еще. Стучит, гремит, меняется. У вас появится после глобальных перемен по башне серьезная работа, и результат будет потрясающий. Проявите профессиональный подход к делу. Вы же отличный работник, мастер на все руки. Кто-то из вас предприниматель, у вас есть собственность, это дома, квартиры. Вы человек с богатым внутренним миром. Заработаете, саккумулируете большую такую сумму денег. Это будет даже не те деньги, которые вы рассчитывали, это гораздо будет больше. Рост дохода, увеличение имущества. Все будет в плюсе. Душевная боль, слезы, страдания, ссоры, расставания. Все это уйдет. И вам станет легче. Вот такие перемены стучат и гремят. Пусть еще карты скажут нам еще что-то, хотя бы пару слов. Да, после разрушений будет очень хорошие посиделки, праздник, семья, деньги, благополучие. Все в деньги упирается. С чем я вас и поздравляю. Еще императрица.